Далі вже звична студійна частина нашої програми. Напередодні підписання угоди про партнерство та співробітництво між Україною та Європейським Союзом. Ми спробуємо виявити, чи готова українська наука до такої інтеграції. Гості, заступник генерального директора науково-технологічного комплексу інститут монокристалів, доктор хімічних наук Валентин Чебанов та. Завідувач лабораторією контролю безпеки хімічної продукції цього ж інституту, кандидат хімічних наук Костянтин Бєліков буде цікаво. Партнер програми вода Роганська, Роганська для якості життя. Інформаційний партнер програми журнал Губернія. Краще видання року. Губернія, тільки корисна інформація. Губернія ексклюзивні коментарі. Губернія, сторінки історії та сучасності. Я рад вас приветствовать, господа, и давайте для начала попробуем ответить на такой, наверное, непростой вопрос. Насколько отечественная наука украинская готова к европейской интеграции? Ну, давайте все-таки скажем, что все понятие такое, как украинская наука, не существует. Либо существует мировая наука, либо она не существует. Насколько украинские ученые готовы интегрироваться? Ну, наверное, я хочу сказать, что ведущие научные центры и ведущие украинские ученые уже давно интегрированы в мировую систему науки. Вот, они получали, и украинские ученые, и организации получали гранты и шестой, и седьмой рамочной программы, и сейчас готовы участвовать в новых проектах, в том числе европейского сообщества, Участвовали во многих крупных международных проектах, не только крупных. То есть уровень украинских ученых и те идеи, которые лежат в основе их исследований, они вполне подходят для того, чтобы мы могли интегрироваться в международную систему ценностей научных. Какие основные сложности у нашей науки, которые мешают нам нормально интегрироваться? Ну, скажем, первая основная сложность ⁇ это все-таки, несмотря на то, что у нас ученые очень высокого уровня, скажем так, база лабораторная и исследовательская все-таки еще иногда позволяет желать лучшего. То есть нам необходимо, конечно, вкладывать достаточно серьезные усилия в том, чтобы улучшить именно... вот. Прибыл. Опять финансовый вопрос, да? Не только, это не только финансовый вопрос, это может быть вопрос, скажем так, и законодательный. Иногда мы готовы, вот скажем, бюджетная организация готова купить на существующие у нас деньги какое-то оборудование, но это оборудование бушное, но нам закон запрещает это сделать. То есть мы можем покупать только новое оборудование, которое стоит в 5-6 раз дороже. Вот. Хотя весь мир замечательно пользуется использованным оборудованием, выставочными образцами и так далее. Вот. Сильная бюрократическая составляющая в нашей науке, то есть огромное количество бумажной работы, на которую тратится огромное количество времени. Я не, не хочу сказать, что в мире этого не существует. Конечно же, существует. Но все-таки там, скажем так, соотношение выигрыша в деньгах, которые вы получаете от гранта и бумажной работы, оно гармонично. Насколько наша промышленность сейчас взаимодействуют с наукой, пользует ее какие-то достижения, потому что ну, мы знаем, что, к сожалению, не в лучшем состоянии производители. Разработки отечественных ученых очень редко находят воплощение уже в реальных У товарах, нас. да, производимые нашими предприятиями. Я так понимаю за рубежом, в общем-то, наши разработки достаточно востребованы наших ученых. Да, скажем то, Да, за рубежный рынок высоких технологий он сформированный, он существует. И этому рынку высоких технологий все равно, откуда они будут получать как бы, научные разработки. Если, скажем, в реальном тендере Украина выигрывает, то, естественно, они будут производить закупки. У наших отечественных производителей, ну, во-первых, еще с глубоких древних времен почему-то идет почитание, что за границей в любом случае будет разработка сделана лучше, чем украинская. Но и рынок украинских высоких технологий, он, мягко говоря, находится в зачаточном состоянии на сегодняшний день. Вот что все-таки, по-вашему, в каком-то теоретическом, практическом смысле нужно сделать, чтобы он все-таки стал ориентированный на внутренний рынок? Ну, вы знаете, во-первых, мне кажется, что основной движущий фактор ⁇ это здоровая конкуренция. Если будет конкуренция у предприятия, они будут заинтересованы в постоянном развитии своих мощностей, своего интеллектуального потенциала, с тем, чтобы получать продукты все более высокого качества. Это, конечно же, требует, в свою очередь, и взаимодействия уже с научными организациями. Да, и для такого взаимодействия не надо забывать о такой очень важной составляющей, как инновационная инфраструктура, которая в Украине практически полностью отсутствует. Но вот если взять, там, скажем, такой пример, вот у нас есть остров, да, вокруг бурная река, и там где-то находится большой город. Вот этот остров, это наша украинская наука. Вот это остров, этот город, это промышленность, которая заинтересована в разработках. Но нам надо сначала переплыть с этого острова и предложить, а тут бурный поток. Без моста мы ничего не сможем сделать. Давайте перебросим этот мост между наукой и промышленностью. Так что нужно для этого сделать? Ну, во всем мире это давно уже отработанные вещи. Бизнес-инкубаторы, технологические парки и так далее. То есть нормально работающие законы о трансфере технологий. Вот, собственно, и все, что нужно. А как вы думаете, вот все-таки, если случится у нас, дай бог, европейское содружество и Украина вместе, это... Станет ли это каким-то толчком для развития? Я думаю, что здесь надо все-таки, вот мне недавно, я не помню, в какой-то из газетных статей очень понравился, это, по-моему, в «Зеркале недели» был обзор в каким отраслям промышленности евроинтеграция принесет положительную динамику, а каким не совсем положительную динамику? Вот. Я хочу сказать, что да, очень многие отрасли, конечно же, от евроинтеграции, в том числе и научные отрасли, получат дополнительный толчок. А давайте, каким это принесет положительную ну, в первую результаты. очередь это, конечно, легкая промышленность, это агропромышленный сектор, это химические производства, скорее всего. А если говорить, скажем, о нашем самолетостроении, космической отрасли, то тут Э, тяжелое машиностроение, тут может быть ситуация совсем противоположная. Они окажутся в проигрыше, возможно. Естественно, потому что конкурировать напрямую на сегодняшний день мы, скорее всего, не в состоянии. Мы сейчас ненадолго прервемся, буквально на 5 минут, и посмотрим актуальный репортаж о работе вот этой лаборатории контроля безопасности химической продукции вашей, а потом вернемся снова в студию и обсудим эту работу. Шлях до активного, а головне легального економічного співробітництва з Європою пролягає через якість, відповідність певним стандартам, контроль та сертифікацію. Це Аксіома. Раніше великим українським підприємствам, за перепустками до Європи, необхідно було звертатися до тих же європейців або навіть китайців чи тайландців. Перша і поки що єдина лабораторія контролю безпеки хімічної продукції нещодавно почала працювати і в Україні. У Харківському НТК інститут монокристалів Академії наук України дослідити на якість та безпеку для людей навколишнього середовища тут можуть майже все починаючи з продукції металургійної нафтопереробної промисловості і закінчуючи меблями, побутовими миючими засобами та дитячими іграшками. Для цього використовують унікальний комплекс аналітичного обладнання, який дозволяє вирішувати дуже великий обсяг завдань у галузі хімічного аналізу, зокрема, відповідність найсуворішим європейським стандартам. В общем, общем, эти процедури, включають аналіз скринінг-флуоресцентним методом, який у нас представлені, тобто визначається принципіальне налічка в пробі вредних регулируем компонентів. Затім В зависимости от результатов этого скрининга, проба направляется на атомно эмиссионную спектрометрию, ICP. Здесь контролируются показатели содержания тяжелых металлов, таких как свинец, там, мышьяк, кадмий. И, либо же, или же, и же на хроматографический анализ, где будут анализировать содержание вредных органических компонентов. які негативно влітають на качество продукції і на чоловіка. Вже на початку роботи лабораторії кажуть вчені, стало зрозумілим, що проблеми з якістю матеріалів у вітчизняних виробників є. А зокрема, це стосується пластмас, який використовують в електротехнічній галузі. Майже 40% цих матеріалів не відповідають європейським вимогам якості та безпеки. Поки що лабораторія тестована на виконання дослідних робіт згідно тільки з одним із двох європейських стандартів якості РОКС але вже скоро планується завершити підготовку до сертифікації згідно з другим стандартом Річ. І ми возвращаємося в нашу студію. І зразу після сюжету перший вопрос. Інтересна. Как и откуда вообще возникла идея создания этой лаборатории? Лаборатория создавалась фактически на базе отдела аналитической химии. Это один из старейших отделов вообще нашей организации, который скоро уже будет почти 60 лет. Мы очень много работали с предприятиями Украины в области анализа их продукции, и эта работа продолжается уже более 20 лет. Это касается и электротехнической продукции, касается химической продукции, и вторичных драценных металлов и так далее. И мы, в общем-то, видели потребность в создании такой лаборатории и потребность предприятий в качественном сервисе аналитическом, с тем, чтобы пользуясь нашими услугами, они получали достоверную информацию о качестве их продуктов. И, конечно же, эта информация, либо наши заключения, они являются основой для дальнейшей сертификации продукции и предприятий. Ну, вот круг задач определяется пока что двумя европейскими регламентами, значит, сокращенно они называются ROHS и REACH. Это, в общем-то, регламенты по ограничению использования химических веществ. РОХС-регламент был введен ранее, он касается как раз электротехнической продукции и призван контролировать содержание четырех тяжелых металлов и специальных веществ, которые называются ингибиторы горения, которые добавляются в пластики для того, чтобы повысить пожаробезопасность продукции. Эти вещества вызывают нарушение репродуктивной функции человека и поведенческие функции. То есть это уже доказанный факт. И в Европе применение таких веществ в настоящее время запрещено. И второй регламент, значительно более глобальный, регламент РИЧ, регламент по оценке, регистрации, разрешению и ограничению использования химических веществ. Этот регламент был введен в 2007 году в Европе. Он по сути объединил порядка 40 Закон, ну, таких правовых да, актов, которые на тот момент существовали, и на данный момент является таким единым большим документом, который ограничивает использование очень большого набора химических веществ и заставляет предприятия, которые производят эти вещества, регистрировать их и контролировать их использование уже в производстве и вообще вот нахождение их в быту. Ну и вообще в идеале бы заменять, да? Да. Вот тут как раз мы приходим к разговору о развитии каких-то технологий. Да? Просто если есть данные стандарты, то получается предприятию удеваться некуда. Они должны новые технологии как-то использовать. Абсолютно верно. И я хочу сказать, что ситуация будет только ужесточаться и не только европейские, то есть мы сейчас в основном касались как бы Европейского союза, но не только Европейский союз, другие страны, которые, скажем, крупнейшие игроки на рынке высоких технологий, они приходят к тому же самому. Россия тоже вводит очень похожие требования на европейские вот рекламент речь китай вводит соединенные штаты то есть все страны начали обращать внимание естественно на здоровье нации и на окружающую среду Планируете ли Вы как-то эту лабораторию еще развивать? Может какие-то еще там докупать препараты, специальные агрегаты? Вы знаете, нам кажется, и вот мы с Константином Николаевичем этот вопрос неоднократно обсуждали, что основная задача нашей лаборатории – это не только э, анализ самой готовой продукции. Дело в том, что, Вы понимаете, Украина – большая страна, и если она будет выходить на международные рынки более активно, э, таких лабораторий должно появляться не одна, не, не две, не, не три, точно. а больше. И вот э, как, скажем так, организация, которая прошла уже этот путь, то есть мы можем давать те же самые методические рекомендации об оснащении лаборатории, методиками делиться, ну, делиться, конечно, с коммерческой точки зрения имею в виду, которые разработаны нашими сотрудниками и так далее. То есть в этом мы тоже видим развитие. Я не думаю, что нам надо увеличиваться и становиться каким-то мегамонстром, который подгребет под себя, скажем так, всю эту деятельность Украины. Ну, наоборот. Мы готовы всегда как бы, поделиться теми данными, которые уже имеем, помочь организациям. Ну, по сути, мы возвращаемся вот к тому, о чем мы говорили в начале передачи. Это как раз научное сопровождение разработок наших производителей. Ну что ж, дай бог, чтобы все получилось, то, о чем мы сейчас сказали, чтобы такая лаборатория действительно была не одна, и чтобы Ми не боялись, не волнувались за качество Отлично. того, що нас окружають ваші. Спасибо вам. І от знову прийшов час закінчувати нашу програму. Для тих, хто не встиг подивитися усю програму чи окремі її частини, нагадаю, що передивитися усі проекти виробництва телерадіокомпанії Оріон можна за допомогою інтернету. Наш канал на YouTube так і зветься «ТРК Оріон. Набирати можна як латиницею, так і російськими чи українськими літерами. Бажаю вам усього найдобрішого та найвизначнішого. Дивіться програму наука технології суспільство» та пізнавайте світ разом із нами. І не забувайте ділитися цими знаннями. Адже, коли ви ділитеся знаннями, то це, на думку східних мудреців, є запорука безсмертя. До побачення до зустрічі за тиждень.